Добрый день, уважаемые зрители! Вот мы и затопили свой первый теплоаккумулирующий камин. Над разработкой такого камина мы думали давно, и вот пришло время, и мы его сделали. Камин внутри облицован шамотной плиткой, у него очень хорошее управление горением, снаружи он облицован талькомагнезитом. Это камень, который имеет очень хорошую тепловую емкость, и разогрев такой камин, например, с вечера, вы совершенно спокойно можете переночевать в вашем дачном доме и этот камин не подтапливать. Управление камином происходит всего лишь одно. Вот такой маленькой ручечкой спереди. Если мы закрываем подачу воздуха, то мы сразу с вами видим, как камин переходит в режим медленного горения, и в таком режиме может достаточно долго гореть. А если топить его какими-нибудь благородными дровами типа дуба или, может быть, брикетами, он сможет вам дать огромное количество времени горения на одной закладке.